на данный момент команда, команда, в очень хороших кондициях. Как бы уже все, в принципе, влились. И те ребята, которые попозже к нам подъехали, уже набрали свои физические кондиции. Сейчас очень неплохо выглядим. На данный момент готовимся к турниру в Сербии. Сегодня, допустим, на тренировке уже более-менее разобрали кое-какие комбинации Черногории. В принципе, я думаю, что поедем уже в Сербию в боевом настроении. Но конкуренция в сборной всегда есть. Тут нельзя ни на секунду расслабляться. Если расслабишься, можешь сесть в самый конец лавочки и просидеть там до конца чемпионата Европы. Так что расслабляться нельзя. Надо каждую тренировку доказывать, работать. После того, как мы в прошлом году два раза в Сербии проиграли по 30 очков, хочется немножко как бы показать, что те игры были, ну, мы не сыграли, наверное, свои лучшие игры. Да? Хочется дать бой все-таки. Тяжело будет, наверное, бороться с сербами за победу, потому что очень сильная сборная. Но я думаю, что если мы каждый будем выполнять свою роль на площадке и всей командой друг за другой бороться на площадке, я думаю, мы дадим бой. А там, глядишь, зацепимся за победу. Физически, в принципе, сейчас, наверное, не все в оптимальных кондициях, да, в том числе я, наверное, не в оптимальных кондициях, но я думаю, наберем еще физические кондиции. Работаем как бы две недели с 17 числа, поэтому Физические кондиции, думаю, будут в порядке к началу Евробаскета. Ну, легче всего, наверное, психологически. На нас нет особого груза ответственности. Да. Желательно, конечно, у нас как бы, стоит задача выхода из группы первоначально. Я считаю, что нам это по силам. Но и в то же время не нужно зацикливаться на чем-то. Нужно подходить к каждой игре. Да. Не нужно смотреть там, дальше, далеко. То есть есть первая игра Бельгия. Вторая, третья. И каждую игру, я считаю, по одной нужно разбирать. И к каждой игре готовится отдельно.